Занимаетесь машинами? Чи занимаетесь чи все ваше? Полторы. Не, ну мы занимаемся и наши, и ваше, Ну, а вы хотите купить, да? Ну да, ну а вы перекупщик, ну, чи это ваша машина? Сколько перекупщик вообще? Ну, да, я думаю, не, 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 я не перекупщик, я просто их продаю я, ну, а? я продал, купил, продал, купил Ну зачем при чем перекуп? Ну займайтесь, это ваша машина, вы на ней ездили. Мы не ездили, мы просто ее поставили для продажи Все, мы ага. продали, отдали и не ездим Ну то есть это ваша, вы власть да? Конечно, конечно Я понял Бо я делюсь 25 машин у вас на да, там чуть больше, но ну, ничего страшного. Чуть меньше. Ну а так чисто ваше, да, вообще Ну <coughs> будет ваше сегодня. Ну. А, деньги съесть, да, здесь а, деньги. Да, ну да, да. Ну, за 5800 это. Заставь... Давайте 6200, там за газ надо 200. Нет, Еще до... Нет, 200 за газ. Ага. И все, и нормально. 6200 и поедем. А ты знаешь и вырезанный. Не, лонжерончик с другой черной машинки подрезанный. Ну, что а, Так Такое их и роботы, да, что мы? Да. Не, мы все делаем, мы резаем, пилим, но данную модель мы еще пока не резали, мы не знаем ее лепой, лепой. Ну, короче, я так понял, вы на ней ездили, вы с салона ей купляли. Все, да? дай деньги, иди. Не надо меня спрашивать про мою супружескую жизнь и все остальное. Но я...